Мозоли. Здравствуйте, люди. А мы с Василисой идем за хлебом Да. в пекарню. В пекарню идем. Я ей сейчас покажу самую вкусную, самую лучшую пекарню у Южного моря. Только я не знаю, может быть, уже сейчас нету прям свежего, прям именно чтобы из печи, прям вот секунды назад достали. Но это будет вкусно. Да. Что, пригласим на костер людей? Ой, как хоть все. Да? Мы подготовили костер, как Да. бы зону костерную, дрова приготовили. Да. Вот, так что если у кого есть желание, милости Пожалуйста, просим. присоединяйтесь. Адрес мы по запросу. Просто так. Южное взморье. Не, ну пускай нет, это не Южное море. По запросу, кто захочет, снесет. Это голубая 11. Вот здесь. Мы сейчас Не проходим. говори, ты не надо палить, зачем ты? Давай создадим иллюзию, не иллюзию, а изюминку. Как это? Ну, чтобы был какой-то интерес. Когда сразу голый человек, ну как бы голый уже все. А когда ты там вот... Да не факт, что даже когда мы все полностью расскажем, люди поймут и подойдут именно туда, куда надо было. Ага. Не, нормально, нормально. Если, короче, кто хочет пожечь костер, вот, то присоединяйтесь. Геопозицию как бы скину по запросу. Вот. Будем жечь костер, и если есть музыкальные инструменты, там, не знаю, барабаны, гитары или глюкофоны, или Ложки, ханги, вилки, это или все ложки, подойдет. вилки, да, даже если это есть, как он, варган, как бы, то милости спросим. Все, всем доброго вечера, прекрасного. И даже варан. А? И даже варан. Не, варан не надо. Почему? Добрый. Круто. Все, доброго вечера вам. Прикольная шляпа. Благодарю тебя. Да, у Антона. Вы тоже можете одевать что-нибудь такое оригинальное. Конечно, Обязательно. конечно. Мы же все творческие люди, должны как-то это самоидентифицироваться, выражаться, самовыражаться. А то все как-то все в одном ходят, и все. Это неправильно. Все, до свидания.